Багато включень. А от е, Євген Славний сьогодні побував поблизу річки Либь. Розумієш, Олексію, продовж тижня з'являлися такі е, повідомлення, такі кричущі повідомлення про те, що все сміття з майдану звозять на річку Либідь. Вона й там так маленька, занедбана бідна. І от Женя славний сьогодні пройшовся туди з екологом. Е, нарешті знайдемо час для цього репортажу. Євгену слово. Здравствуйте, я нахожусь в окрестностях Лысой горы в Киеве. Это место имеет культурную, экологическую и, в принципе, оно очень символично. В 15 метрах от меня устье реки Лыбить, которая имеет огромное значение для киевлян. И, в принципе, это место имеет достаточно жуткую славу. Но в среде киевских экологов оно имеет не менее жуткую славу. В течение многих лет киевские коммунальные службы свозили сюда после зимы остатки снега, смешанного с солью. Но в этом году все поменялось. Сюда привезли огромные кучи баррикад, остатков баррикад, сгоревшей резины, респираторов, остатков в пуль с улицы грушевского. И сейчас эксперт расскажет нам поподробнее, чем это чревато. Расскажите, пожалуйста, чем этот мусор отличается от обычного мусора, который сюда привозят? Он отличается тем, что здесь вместе со снегом смешано огромное количество отходов, причем опасных. Это остатки обгоревших шин в большом количестве, также много остатков разных медицинских препаратов. То есть ну, весь мусор перемешан, и постепенно снег тает, и эта сажа от покрышек стекает в речку Лыбить. Я вот вижу даже невооруженным взглядом, что э, цвет земли на Лысой горе, он коричневый. И просто сразу здесь начинаются огромные черные горы. Какая их протяженность и какую площадь они покрывают? Ну, площадь здесь больше гектара покрывает вот это место, где вывезли этот снег э, загрязненный. И э, вот вчера здесь был э, начальника автодора районного, который организовал вывоз мусора с улицы Грушевского. И он говорил, что будет организован вывоз этого мусора отсюда на централизованный полигон отходов. Но вчера выехало буквально несколько машин, и этот вывоз прекратился. То есть сегодня мы видим, никакой техники здесь не работает, вывоз не продолжается мусора. Да, вот я показываю, что абсолютно никакой техники здесь нет. И вот вы видите реку Лыбить. Расскажите, обычно мусор попадает в нее, и чем это тоже чревато? Она впадает в Днепр? Она впадает в несколько стах метрах отсюда в Днепр, и Днепр это основной источник водоснабжения в Украине, поэтому, естественно, все эти опасные вещества, в том числе канцерогенные, поскольку вот продукты горения резины содержат канцерогенные вещества, а все они попадают как бы в источник водоснабжения в Украине. Понятно, спасибо большое. Вот вы мне показывали находки, говорили, что нашли здесь какие-то вещи, которые явно показывают, что это мусор с Грушевского. Могли бы вы показать их? Да, вот эти вещи. Тут много очень гильз от использованных патронов. Также мы нашли вклад от гранаты. И, ну, в общем, много частей гранат, разнообразные гильзы. Вот такой а, вот. Я вот даже вижу корпус гранаты, многим знакомый по нашим репортажам с улицы Грушевского. Гильза. Да, также много вот шурупов, как, я не знаю, ну говорят, что привинчиво, прикручивали скотчем к таким гранатам. То есть много действительно вот таких вот частей разных железных есть тут вот таких. Спасибо большое, Катерина. Будем надеяться, что коммунальные службы предпримут меры и выделят достаточное количество ресурсов на то, чтобы предотвратить экологическую катастрофу, которая угрожает как речке Лыбить, так и Днепру и всему Киеву. Річка Либідь, на жаль ніколи не була особливо чистим місцем, і це е, от та е, ну та протока, куди стікалися. На жаль, в силу природних навіть причин просто схилу, схилу місцевості, ландшафту. Е, навіть просто звичайні води із вулиць міста Києва, і саме тому, що там і рештки шини з вулиці, рештки мастила. Дуже багато автомобілів дійсно збиралося у цій ріці, яка не була дуже чистою. Але давайте боротися за те, аби природа була кращою, якщо ми вже боремося за краще майбутнє для цілої країни.